Какое море, иди сюда. Кушай яблочки, Талька. Иди сюда. Начинай яблочки кушать, малыш. Вон там Хайфа. Пойдем со мной, пойдем. Талька. Пойдем. Пойдем туда. Смотри. Море. Вот сюда встань. Вот тут, а то там брызнет на тебя. Ой, море какое. О, видел? Отойди, отойди, на тебя брызнет. Туда отойди. Туда. Назад. Кушай яблоко, так. Талик, отойди назад, тут вода брызгает. Ты видишь на полу вода? Скажи привет. Иди. О, как вода брызгает. Вот это море. А что ты яблоки не кушаешь? Начинай кушать, Таля. Кушай яблочки, Таля. Яблочки кушай, малыш. Любочка. Висенька, пойдем туда выше, а то тут брызгает море. Пойдем выше. Талечка, отойди, отойди. Отойди дальше. Пошли, малыш. Талик, стой. Куда ты идешь? Катин. Идешь ко мне?
пойдем на лавочку, покушаем яблочки, пойдем. Вон там лавочка. Что? Пойдем яблочко покушаем. Там? Хорошо, так начинай кушать, ты же не кушал. Что хочется? Не, он мокрый, грязный песочек. И там вода холодная брызгает. Доставай яблочко. Слушай, а вон тучки идут, может дождик будет. Пойдем туда спрячемся. Пойдем? Пойдем ближе к машине. Не, песочек нельзя, он холодный сейчас. Малышек, сейчас не лето. Сейчас в песочке никого нету. Ты видишь, никто не играется в песочке. Пойдем с папой, пойдем, мой хороший, пойдем. А то уже холодно, может дождик быть. Пойдем. Пойдем. Не, малыш, пойдем с папой. Мы дома посмотрим на телевизоре эту камеру. Посмотрим. Песочек грязный, малыш. Липкий. Ты видишь, тут холодно, надо туда идти. Пойдем. Вот, давай птичек сейчас снимем. Вон птички сидят. Всякие птички сидят. Ну, птички. Это птичка. А вот моя птичка. Там грязный песочек. Пойдем, и на нас море накапало. А море холодное. Давай птичек поснимаем. Смотри, какие птички. Иди сюда. Да, кушай яблочки, птичек снимаем. Песочку нельзя, малыш, он холодный и грязный. Сейчас не лето. И потом холодной водой ручки мыть. Писенька, сейчас очень холодно, ты видишь ветер какой? Ты мой кисен. Кушай яблоки, кушай. Далечка, тут дорога, подожди, я камеру выключу. Стой, Кися. Стоп.